そうございました。 скорбил, помним, гордился. Когда покликала Украина, рядовой Ересьман был одним из первых, кто вступил в батальон территориальной обороны. И в бою он не дрогнул, не развернулся с виной. Но так распорядилась судьба, что в тот темный день, когда мы еще плечо к плечу, с оружием руках, защищая и сохраняя мир, на нашей, на нашей земле Олег не раздумывая пошел в бой, так как понимал, если не остановить бандитов в тот час, в то же время, то на следующий день они придут к нам домой.